Здравствуй. Ты пришел с заказом? Здравствуй. Гуннар где-то тут или ушел, а сказать забыл? Меня зовут Рима, а Гуннар мой добрый друг. Попросил присмотреть за кузницей, пока его нет. Рад знакомству. Странно, что Гуннар оставил кузницу. Насколько я знаю, у него на это серьезная и прекрасная причина. Потому я здесь. Раз Гуннар в тебе уверен, то и я тоже. Смотрю, ты знаешь толк в людях. Взгляни на мой товар. Покажи-ка, что у тебя тут продается. Это все? До встречи, Эйвор!
Сколько тут вкусной рыбы.
давай, иди-ка погуляй.
Forfelium et ambulato per yoga. Nantum canibus. Ah, bleh. Sorgiam das Pinfella. Любишь раскидывать врагов? Чем могу помочь? Лишним не будет. Не зря запасаешься. Да, теперь твои враги будут дрожать от страха.
Покажи мне все.
что здесь творится? Знаешь, лучше отдай половину долга с прошлой ночи, если есть с собой. Может, тебе... Oh.
Gasona! Is er der Helfotbahn? Нападут, как только увидят. Пойди прочь. Thank you.
О, звезда, моя звезда! Лишь смерть и жало может разделить нас, но ей томление не унять. Преград земли и моря не в силах мы принять. Тебе не чужда поэзия. Глядишь, ты сможешь мне помочь. И с чем же? По словам одной ведьмы, укус пчелиного жала несет мне смерть. Но моя любовь держит пчел. И ты не можешь сам отнести любовное письмо из-за этих пчел? Я могу его передать. Любой, кто готов сделать это для Гила, наверняка мыслит схоже. Скажи, тебе по нраву и тычинки, и пестики? Мне по нраву очень многое. Я был уверен, что ты все поймешь. В этом письме буря моих чувств, и пусть тебя направляет сердце. Если найду твою любовь, я все передам. Ведь твои слова точно укажут путь к тому, кого ты жаждешь. Спасибо! Спасибо тебе! Ты сияешь, словно луч света, что пронзил облака одиночества. На языке сладкий меда вкус, но вместе с тем жало пчел укус. Как в любви, ничего не скажешь наверняка. Сигурд, опиши мне ее. Вальгал. Отец говорит, там со стен капает мед, руки крепнут, а ноги бегут сами. Драгоценности падают из пасти волков, и масло прыгает на хлеб. А от грязи пахнет лавандой. Кто-то так говорил. Да. От хмурого взгляда идет теплый дождь, от лучезарной улыбки светит солнце. Кровавая, сияющая, вечная Вальгалла. Мы заслужим место там, Эйвор. Но моего отца там не будет. Это я знаю точно.
Звезда, звезда. Какой из пчеловодов описан в поэмах Гилла? Скажи, ты согласился бы с тем, что твои черты столь изящны, будто их тщательно вырисовывал сам Господь? Да. Тогда у меня для тебя письмо. Спасибо. Я передал письмо. Посмотрим, нашел ли Гил свою любовь. Minerva non stan for te, che tu vuoi mi distingue un libro. Non stai sottimita? E io do. Ani se no tu detengne, is nasiku mitarzone, a sietra sotwen. Jesus, hada te no, sorry. Here you lay, but what Marian?
Здравствуй. Очень неожиданно. У тебя прекрасное сердце, и ты владеешь слогом. Но, увы, я тебя не люблю, Гил. Хм. Зато Серли ты нравишься. Но я пойму, если он тебе противен. Он не слишком красив. Любит? Тот, что с волосами, как папоротник, и пылким взором, значит Серли. Нужно написать еще письмо. Прости, Гил. Тебе придется признаться в любви самому. Удачи. Ah.